Всем огромный привет! Сегодня свой влог начну с приготовления обеда. На обед я буду готовить котлеты и на гарнир пюре картофельное. Картошечку я уже почистила, нарезала, поставила вариться. Разогревается сковорода, и котлетки у меня из заморозки. Домашние, готовые. Очень удобно, когда есть готовый продукт, просто его нужно приготовить. Не нужно пачкать руки, замешивать фарш, разморозить его, замешать, приготовить котлеты, сформировать и потом их жарить. Просто достаешь и готовишь. Котлеты я не размораживаю, прямо так замороженные выкладываю в сковороду и обжариваю на большом огне с двух сторон, чтобы была красивая золотистая корочка. Тем временем, пока обжариваются котлеты, приготовлю соус. Обжариваю в кастрюле муку, добавляю сливочное масло, все это перемешиваю. Добавляю немного воды. Хорошенько нужно размешать, чтобы не было никаких комочков. Обязательно нужно посолить. Добавлю еще немножко томатной пасты, соус начинает густеть, и добавлю немножко молока. Но в идеале сливок у меня не было, я добавила немножко молока. Солю, добавляю различные приправы, сушеный чеснок, здесь уже все на ваш вкус. Довожу до кипения. Тем временем котлеты на одной стороне уже обжарились, переворачиваю их. И когда котлеты полностью обжарились, не до готовности, а просто чтобы у них была красивая корочка, опускаю их в соус и буду тушить на медленном огне. Ну и пока у меня тушатся котлеты и варится картошечка, наведу порядок в спальне, заправляю кровать, нужно протереть пыль, сделать влажную уборку. Потому что, как ни крути, мы трясем вот этим постельным бельем, покрывалами, и все равно эта пыль с ткани, она летит. И вот на этих белых тумбочках пыль видно, как не знаю что. Мне кажется, на таких темных поверхностях так не видно, как на белых этих тумбочках. Хотя, кажется, должно быть и наоборот, но очень заметно. Поэтому практически через день я протираю тумбочки и пылесошу, либо протираю пол, потому что пыль оседает с неимоверной силой. Также нужно обязательно протереть пыль и на подоконниках, и на батареях, то есть на всех поверхностях. Мы всем этим дышим, и не хотелось бы дышать пылью. Как вы уже успели заметить, у меня появился новый предмет интерьера в моей спальне. Это такой декоративный камин. Этот камин я сделала сама своими руками. Он делается очень легко, очень быстро, очень просто. Я давно уже себе хотела камин, но в магазинах они стоят очень небюджетно. Насмотрелась я видео на ютубе, где девочки сами делают своими руками из подручных материалов камины декоративные. Решила попробовать и сделать сама тоже. На изготовление этого камина мне потребовалось купить 3 листа, пеноплекс называется. И из этих 3 листов у меня как раз вот хватило сделать именно вот такого формата, именно такого размера камин, и там обрезки еще остались. Сам камин полностью сделан из пеноплекса, это и крышка, и само основание, и нижняя часть. И покрасила белой краской акриловой, задекорировала поверху и по низу плинтусами, обклеила само основание камина обоями. Внутри вот у меня тоже это обои. Обои я не покупала специально, это у меня остатки после ремонта. С кухни у меня вот остался вот этот кирпичик и вот этот вот бежевый вот этот цвет. Это те же самые обои, которые я клеила в спальне. Все это я обклеила, заднюю стенку укрепила листом картона и тоже обклеила обоями. Хотела эти обои еще покрасить, но решила, что пока мне так нравится, оставлю пока так. Декоративный элемент, который находится в топке, это обычный декоративный забор, который используют при формировании клумб.
У меня был такой забор, и он уже старенький, у него там крепления поотломались. Я его промыла, отмыла и с обратной стороны приклеила на клей. Весь камин я не скрепляла никакими ни шпажками, ни зубочистками, ни шурупами. Он полностью на клею, клей мастер, покупала в фикс прайсе, по-моему, рублей 60 он стоит. То есть в целом у меня ушло по сумме это оплатить пеноплекс и клей. Все. Остальное у меня все было. Обои, плинтуса, это остатки после ремонта. Я никогда не выкидываю обрезки, никогда не выкидываю, если у меня остаются плинтуса. Вот они пригодились. Покажу вам поближе. Мне очень нравится, как это смотрится. Здесь я задекорировала такими веточками, в фикс прайсе покупала. И положила сюда гирлянду на батарейках. Вот так это дело смотрится. Но в темноте вообще такое ощущение, что там действительно какой-то огонек. Я вам ставлю фотографию. Если вам интересны размеры этого камина или какие-то вопросы по изготовлению, пишите в комментариях, обязательно отвечу, либо сниму отдельное видео. Снимать я процесс изготовления не стала, потому что я не знала, получится у меня, не получится. Но, как видите, все получилось, и мне очень нравится. И еще я принесла из зала сюда цветок вот этот. Мне кажется, здесь он нормально вписался. И вот в таких спокойных тонах, ярко-зеленый такой цвет, он разбавляет и приносит какое-то такое яркое пятно. Мне нравится, как это смотрится здесь. Напишите в комментариях, как вам мое произведение искусства, как вам такой камин. Хотели бы вы себе такой камин? Честно, если у вас есть желание, берите, делайте, не бойтесь. Глаза боятся, руки делают. Ничего сложного в нем, в изготовлении этого камина нет. Это все просто. Единственное, затратно немножко по времени. У меня ушло где-то примерно 3 дня, потому что нужно было ждать, пока просохнет клей, чтобы все детали были ровно, не съезжали. Вот это единственная вот трудность, которая у меня встретилась на этом пути. Это время на просушку клея. И время на просушку краски. Ну, вот эта акриловая краска, она сохнет в течение часа. Здесь у меня покрыто на 3 слоя. И если будете делать такой камин из пеноплекса, обязательно вот глянцевую поверхность нужно будет зашкурить немножко. Иначе вот эта акриловая краска, она у меня прям каплями скатывалась. Поэтому у меня был остаток, немножко было краски, которая красила батареи, обычная краска. Я покрыла на 1 слой, а потом уже сверху нанесла вот эту акриловую краску. Ну и по фактуре посмотрите, как получилось красиво. Сейчас я вам покажу. Вот, это я наносила валиком. Кистью мне не понравилось, потому что были прям такие полосы от кисти оставались. И я решила, что валиком будет намного лучше смотреться. Вот так в целом смотрится. Напишите обязательно свой отзыв, как вам нравится, не нравится такой камин. Конечно, можно сделать любой формы и полукругом вот эту топку, и кирпичики можно вырезать из картона, но это по времени будет более затратно. Нужно вырезать из картона эти кирпичики, обклеить, потом эти кирпичики на несколько слоев обклеить салфетками. Смотрела, что многие задаются вопросом, зачем же кирпичики обклеивать салфетками. Потому что картон, он там внутри гофрирован. И когда вы вырезаете, естественно, вот эту вот видно, как, ну, вот эту гофрированную часть картона. Если вы просто приклеите и покрасите, ну, будет видно. А когда вы обклеиваете салфетками, салфетки закрывают это все, и они придают более такую обтекаемую форму этим кирпичикам, и они смотрятся более естественно. Ну, я и не хотела с этими кирпичиками заморачиваться, поэтому я решила сделать так. Но я еще планировала обклеить кирпичиками, но это были 3D-панели. У нас в светофоре продавались такие, но когда я поехала, ну, они уже на клейкой основе были, просто снимаете защитный слой бумаги и приклеиваете, как вам надо. Но когда мы поехали, не было уже этих 3D-панелей, поэтому я нашла выход из этой ситуации, я просто поклеила обои, которые вот
с рисунком кирпичика. Но мне очень нравится, мужу тоже понравился. Он уже мне говорит, сделай большой такой камин в зал поставить. Ну, пока нет у меня времени делать большой камин. Посмотрю, может быть, зимой время будет, вечерами, может быть, я задумаюсь и сделаю. Но пока не хочу. Но мне очень нравится, так по-уютному, и особенно, когда на улице темно, включаешь этот камин, ну, гирлянду, так уютно кажется, так тепло становится. В плане не того, что тепло, ты ощущаешь это физически, а вот именно тепло от такого какого-то уюта. Ну и продолжаем уборочку. Пересыплю порошок в контейнер. В контейнер застилаю пакеты и для отбеливателя, и для порошка, потому что, как ни крути, где вот это окошечко, ну, грубо говоря, барабана, там есть щели, и порошок через эти щелки просыпается. Поэтому я всегда ставлю в эти контейнеры пакеты. В маленький контейнер я обычный мешочек ставлю. И в планах у меня сегодня еще нужно перемыть обувь. Конечно, это уже запоздалый такой момент, но у меня не было времени сделать это раньше. Снимаю шнурки со всей обуви и буду мыть хозяйственным мылом отбеливающим. Покупала я его в фикс-прайсе. Хорошее мыло, отлично отмывает. Но вот знаете, вот эти вот кеды, кроссовки, вот у них подошва, она до идеальной белизны не отмывается, особенно вот эта вот часть на стопе. У нас дороги на улице нет и насыпан шлак во многих местах. И когда по шлаку ходишь, потом тяжело отмыть белую подошву. Поэтому вот как-то так получается. Обязательно промываю щеткой внутри все, и задники, и язычок. Задники очень пачкаются, потому что где-то и руками помогаешь себе обуть этот кроссовок, и лопаткой. Ну, в любом случае они пачкаются. Почему я мою обувь в раковине, а не в ведре, либо в тазу? Ну, знаете, вот в тазу, либо в ведре вода, вы опустили кроссовок там или туфель какой-то, помыли, и вода уже грязная. В этой грязной воде, ну, нет смысла мыть следующую какую-то пару обуви, ну, тем более белую. Поэтому в раковине мне очень удобно это делать. Отлично, вода чистая, сразу промывается, прополаскивается. Поэтому так. А вот на этих демисезонных кроссовках, вот у них подошва отлично отмывается. Ну, скорее всего, это зависит еще и от качества материала, из которого сделана эта обувь. Шнурки я не стираю в стиральной машине, шнурки всегда стираю руками. Так и быстрее, и по машинке они, когда стираешь, они там разболтаются. Мне так удобнее. Я быстренько состернула руками, повесила и просушила. Всю обувь буду просушивать, а потом буду убирать уже на хранение. Конечно, после всей этой грязной работы обязательно со средством промываю раковину, кран, чтобы не осталось никаких грязных пятен. Обязательно протру всю мебель, которая у меня есть здесь в ванной комнате. Это и шкаф, и тумба, и вторая тумба, которая с грязным бельем, ну, для грязного белья. Как вы знаете, это происходит самопроизвольно. Начинаешь что-то делать и быстренько-быстренько там тиранул, и все готово. Обувь моя просохла, я зашнуровала уже, ну, чтобы потом не путать, от какой пары обуви какие шнурки. И буду убирать в коробки на хранение. Но у нас не столько много обуви, в основном здесь моя обувь, потому что обувь сына, она у нас на следующий сезон уже никак не годится, только единственные сланцы остались, и все. Ну и вот кеды еще, а остальное все мы всегда покупаем новое на каждый сезон, потому что горит как на огне, да и нога растет. Ну и смысла нет хранить эту обувь. Поэтому в основном моя обувь. Мужу тоже будем на следующий сезон менять всю обувь, поэтому я повыкидывала все эти кроссовки, все вот это вот. И остались одни туфли, можно сказать. И на новый сезон будем покупать
новую обувь. Поэтому в этом году у меня на хранение обуви, можно сказать, прям по минимуму. Мне нужно и свою обувь перебрать, частично повыкидывать. Но знаете, вот, может быть, видите, вот стоят красные вот эти ботинки. Но мне жалко, как-то мне жалко, они в хорошем состоянии, но им уже лет, я не знаю, ну, наверное, года 4 точно. Но мне жалко выкинуть. Я уже одеваю их очень-очень редко, и вот они у меня лежат, может быть, когда-то в лес выехать обуть, может быть, когда-нибудь, знаете, вот так. Я не могу, не поднимается у меня рука выкинуть эти ботинки. И вот, которые ставила, коричневые тоже кеды. Ну, их тоже я ношу, ну, ношу редко, но ношу дома. Поэтому пока я их оставила. Ну, а на этом буду заканчивать свой влог. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока. Увидимся в следующем видео. Обязательно поставьте лайк этому видео, напишите свой комментарий. До новых встреч!